Baby деген сөз қазақ тілінен шықты. 1666 жылы Лондонда үлкен өрт болды. Сол кезде бір қазақ жігіт ғимараттың қасынан өтіп баратып, бір кішкентай баланы құтқарады. Оған таң қалған ағылшындар "Есімің кім? What is your name?" деп сұрайды. Сол кезде жігіт "David" дейді. David. Бірақ ағылшындар тек "baby" дегенді естіп, кейін сол қазақ жігіттің құрметіне кішкентай балаларды солай атай бастады. Ал кейін ол сөз бүкіл әлемге тарап кетті, бірақ baby деген негізгі түбірі бейбіт. Кабанбай Батыр родился в 1692 году в Сары-Арке, в семье Батыра Кажагула, в племени Найманов. С детства его отличала сила, мудрость и отвага. Уже в юности его прозвали Нарбала за крепкое телосложение. Но трагедия заставила его стать воином. Отец погиб в битве с джунгарами, а старший брат был убит в 16 лет. Еще подростком Кабанбай принял участие в своем первом поединке с джунгарским богатырем, который пал от его рук. С каждым годом его слава как могучего воина росла. В 1717 году Кабанбай отличился в битве на реке Аягос, что стало важным шагом в его пути к славе. Здесь он проявил не только храбрость, но и стратегическое мышление, обеспечив победу казахских войск. Это был его первый крупный военный успех, который утвердил его как батыр. В 1723 году, когда джунгарские войска осаждали Туркестан, Кабанбай был среди тех, кто не позволил захватить столицу казахского ханства. Вместо того, чтобы сдаться, он поднял народ, собрал ополчение и сражался плечом к плечу с другими батырами. Он не просто защищал город, а спасал будущее казахского народа. В 1729 году объединенные силы казахских жузов во главе с Абулхайр-ханом и лучшими батырами, включая Кабанбая, одержали решающую победу над джунгарами в Анаракайской битве. Эта победа стала переломной, после которой джунгарская угроза для казахского народа была окончательно уничтожена. После шаганского побоища Кабанбай получил новое имя – Дарабос, что означало «бесподобный» или «первый». Его героизм, тактика и мудрость стали основой для объединенного сопротивления джунгарам и закрепления независимости казахского народа. Несмотря на возраст и болезни, Кабанбай Батыр продолжал быть великим воином. Его последний поединок произошел в 1758 году, когда ему было 78 лет. Он встретился с киргизским богатырем Карабеком. Кабанбай первым метнул копье, поразив противника, но сам вскоре упал с коня и умер. Так завершилась жизнь великого воина, но его имя будет жить вечно. Кабанбай Батыр стал не просто символом силы и мужества, но и объединяющим фактором для казахского народа. Его подвиги живут в песнях, легендах и памятниках. Улицы носят его имя, а в Семее открыт музей в его честь. Казахи гордятся своим героем и чтут его память как символ национального единства и силы духа. Если вам понравился ролик, не забудьте поставить лайк и подписаться.